Вот. Как он ехал. Раздобыл я, короче, фару переднюю, у меня не хватало как раз. Вот эти вот гофры. Подножку у меня центральной как раз не хватает. И крышки. Это вообще дефицит. Вот такие крышки боковые. Правда, их полировать надо будет. Еще самые прикольные документы. Ну, книжка, короче. Вообще класс. Повезло мне. За 2500 урвал. Ну, в общем, сейчас смотрю запчасти, которые я сегодня привез. Ну, крышки у меня, в принципе, ну, устраивают, удовлетворительное состояние у них. Вот я сейчас их помыл. Полировать, не знаю, буду, не буду. Царапины, конечно, есть. Вот. По поводу фары. Еле открутил вот этот болт, прям еле-еле. То есть мне пришлось, короче, сломать вот здесь вот чуть-чуть. Ну, это можно, конечно, исправить. Потому что, тем более, корпус у меня уже готовый. Этот у меня, как бы, я не буду ставить. Состояние уже, конечно, отражатель ужасное. Вот такая вот, почти уже гниль. И вот эта вот пластмасса не снимается. Мне, наверное, придется обрезать. Ну, конечно, может быть, можно ферму попробовать, не знаю. Ободок фары, в принципе, довольно нормальный. Его надо помыть сейчас. И буду полировать его. Только вот здесь вот, конечно, тоже коцки есть. И здесь небольшая, маленькая коцка, но это не страшно. А, еще самое главное. У меня такой штуки нету. То есть на моем корпусе, вот здесь вот она ставится. Вот. То есть я отсюда снял, поставлю на свою фару уже. Ну, это когда лампочка горит. Вот эта лампочка. В общем, как бы светит синим цветом. Ну и сейчас буду... Так, да, центральную подножку сниму. Вот она. Сейчас я ее сниму, тоже покрашу. И у меня будет полный комплект. Комплектный будет мотик полностью. Вот думаю, вот эти может еще снять. Но они маленько потресканные, конечно. Но в принципе довольно вроде бы нормальные. Их тоже можно проглицеринить. Вот такой вот мопед. А из этого можно что-нибудь тоже сделать. Движок бы купить. Колесо поставить там. Конечно, можно кататься. Он почти тоже комплектный. Вот такой вот отражатель в таком состоянии очень ужасном. Ну, в принципе, он не прогнил до дырок. Вот здесь вот блестяшка, вот это отражатель. Он уже такой ну, как, напучился, короче. В общем, его надо тоже, наверное, снимать, по идее, не знаю. То ли сюда фольгу как-то наклеить, то ли покрасить хром краску. Ну, потому что хромировать я не могу, тоже это очень дорого станет. Ну, и здесь вообще напыление, тут наверное, даже не хром был. Тут тоже какое-то напыление. То есть сейчас вот буду делать. Вот карпатскую так покрасил. Я думаю, или хромом, или фольгой, может, даже обклею. И в машине, там такая баня, консервной банки. В общем, у меня вон подножка сушится.
Так что Карпат осталось собрать только, по идее, остатки. Ножку я приделал сейчас. Вот, сейчас приделываю фару. Вот так вот я ее покрасил, заклеил этим, ну, фольгой. В общем, сейчас все соберу и уже буду заводить пробу. В общем, вот так вот трос, то есть при повороте ручки трос натягивается, этот шпиндель вставляется в руль. Вот так зафиксировал его, потому что это что-то слишком маленькая головка. Сейчас еще зажму пассатижами и уже буду собирать. Наконец-то я вывез его на улицу, короче. Вот, сейчас. Сейчас пытаюсь сцепление подрегулировать. Я что-то так его ослабил, что у меня даже оно как будто как выжатое было. Вот, сейчас я более-менее подрегулировал. Передачи я регулирую, что-то пока не получается у меня. Нейтралку найти не получается. Вот. Сейчас буду проверять искру. Если искра есть. Просто я тут еще не подключил маленько. Надо вот массу, наверное, будет еще вот это вот. В принципе. И надо пробовать заводить. Надо бензин залить. Вот. Короче, искра появилась. Но что-то у меня свеча сухая. Сейчас попробую напрямую подать. Попробую напрямую подать. Короче, бронепровод у меня пробило. Вот этот вот. Он уже не дает искру. Я тут вот такой автомобильный взял. Просто так вот. Пока попробовать. Искра есть как бы. Сейчас буду пробовать. Да, вяленько. Ну, мотор схватывается, ну а что-то это. Короче, недолго он так. То есть, или искра, ну вообще такое даже ощущение, что поршневая. Ну, еще теплый. Ну, такое ощущение, что кольца, может быть, не притерлись. Как бы мотор как будто, ну, как горячий. Прихватывает. Не знаю, я его больше не буду копать, как бы. То есть, что я мог, я сделал. Я его поставлю, пускай стоит. Может быть, потом продам, не знаю. Но пока стоит вроде. Место особо не занимает. Ну, это я пока тут прикрутил, я пружинку потерял по дороге, короче. Она просто растягивается, она даже это... Ну, как не пружина, а просто как железка. В общем, вот так вот. Ну, ничего тут не подпалится, как бы. Потому что особо ничего не работало. Не знаю. Вообще иногда искра вообще пропадает. Я не знаю, что такое. Я, правда, кондер не менял, ничего еще не менял. Надо попробовать потом. Ну, время будет. Сейчас времени на это нету. Как бы вот я восстановил его как мог. Что-то подхватило у меня. У меня, кстати, нету этой пробки. Крышки этой. Пока вот такую поставил.
Ну, не знаю, будут еще видосы, наверное, не будут. Я думаю, с Карпат покончено. Пускай стоит. Что еще хотел сказать? Километраж у меня что-то не считает. Потому что, не знаю, там, наверное, нету этого червячка. Как бы тросик есть, привод, наверное, привода нету. Я вот не помню. Там что-то не хватало вроде как. Может быть, и в этом проблема в самом спидометре. Одометр не считает. Так, что еще? Не знаю. Ну так вроде. Ну, шатается весь, конечно, страшновато было ехать. И вот руль у меня туда-сюда. Здесь вот треснул, потому что. То есть это уже давно было. Точнее, когда я его покупал. Вообще у меня в руках уже сколько, я даже не знаю сколько лет, наверное. Лет 12 точно. Даже может и больше. То есть уже очень давно у меня. Ну, в общем. Вот такой. Крышки я снял. Я их одену, потому что тут копался, колупался. Вот одену их обратно, короче. Ну, в общем, все. Толкал я его. С толкача, да. Прям не мог, короче, сегодня завести. Только с толкача он еще более-менее начал схватываться. Мотор. Ладно. Вот он с крышками. Как по мне, так красавчик. Да, лето подходит к концу. Постепенно. Вот Карпат у меня будет здесь стоять пока что. Вот так вот будет. Запорожца я тоже загнал. Ну, Карпач пока, да, стоит, короче.